Ну что, господа перфекционисты, кайфанем? Блок цилиндров собран. Все остальные элементы отмыты, отсортированы. Отремонтирована головка блока цилиндров. Решен вопрос с направляющими. Все детали выглядят как новые. Это настоящий кайф. Замечательный этап этой работы. Собирать все на новых запчастях, все чистенькое, все идеально. Также, насколько это было возможно в моих условиях, отмыто подкапотное пространство. Конечно, не идеально, но учитывая, что здесь все было в масле и в мазуте, получилось весьма неплохо. Всем спасибо за внимание, а я приступаю к сборке мотора.